Всем привет, господа! Сегодня будем менять мы стойки стабилизаторов, передние колодки. Но еще пришли мне еще маслосъемные колпачки, но мы их не будем менять по стойкам стабилизатора. Ну, для начала я вам скажу, что сегодня я при заказе выжимного подшипника обнаружил, что у меня перепутали при оформлении одну букву D на 0, поэтому все запчасти выходили на 525, нет, 525 BMW 2004 года там. Вот, поэтому некоторые запчасти приходили неправильно. Вот и в этот раз пришел также пришли неправильные стойки стабилизаторов, но я их не хотел отправлять, поэтому был шанс, что когда перезаказать, могли прийти не те стойки, ну как те, но уже с пластиковыми этими шаровыми. Вот, сейчас я вам покажу, у меня такие стоят, они жестко стучат, прям по жесткому. Сейчас, поэтому мне пришли железные, которые можно еще повторно потом использовать. В YouTube можете посмотреть видео тоже, как там переделывать шаровые, чтобы повторно использовать. Вот, пришли такие, я их обрезал, укоротил, просто переварил, и все, как бы проблем нет. Сейчас буду ставить, все нормально будет. Снимаем колеса, ставим новые стойки стабилизатора и новые колодки. Ну вот, пацаны, вот наши вот стоечки. Вот они. Нижний я открутил. Вот он, стабилизатор сам. Уходит на ту сторону. Нижний открутился, как видите. А верхний у нас встал вот в это положение и просто крутится. Вот видите, уже там съел немножко металл. Я пытался домкратом приподнять, зажать вот эту часть. Сейчас поедем в соседний гараж. Так как у меня нет света в гараже, поедем в соседний гараж и отпилим вот эту вот часть. И с той стороны тоже сразу, наверное, отпилю, но снять, наверное, это все дело не смогу. Потом приедем, поменяем, скорее всего, колодки с той стороны. С этой стороны я не буду менять, потому что, как видите, там колодки хорошие. Я уже менял ранее на видео, когда диск ставил вот этот вот. Сейчас поедем, вот эту вот часть спилим. Вот, как видите, вот. Не идет, и все. И неудобно еще тут подлазить под шестигранник. Вот видите. Как бы начинаешь крутить, его уводит туда-сюда. Ну, сейчас поехали. Ну вот, братва, мы отпилили. Блин, с одной стороны вообще, никак не поддавался. Пришлось с двух сторон отпилить. Вот, даже гайка не сорвалась. Точнее, не сорвались гайки. Вот то, что мы имеем. Вот, думаю, на год хватит, хотя бы на полгода. Ну, до следующей весны хватит. Потом мы сделаем уже от девяточных яиц, как от стоек девяточных стабилизаторов. В интернете много куча чего есть. Хотел также сделать, просто уже заказали мне вот такие вот стабилизаторы. Вот, поэтому я не стал модернизировать систему девяточными яйцами, стабилизаторами. Поэтому ставим вот такие вот сейчас. Вот такого цвета у меня будет полоска на разварочках. Скоро видюшки. Вот сейчас снимаем все это дело. Так и не ушел из-за дела до дома. И не волновалась бы дома мама, если бы мы не убивались по венам граммам, если бы не мотались по разным дамам. Если бы сыном был самым-самым. Если б я сыном был самым-самым, она что-то попросит, я такой дамам. Но я с детства был грубым хамом, и у нас все было шумом гамом. Вечно молодой, вечно пьяный, прячу красные глаза под рейбаны. Нас не напугать толпой, ты боже мой, и тем более толпой ебанов. Из кармана ствол, я, видимо, был горячий зол. Я понимал, что уже проиграл, но я шел. Вот были времена, вот были времена. А ты пой со мной, старина. Поменяли колодки. Вот. Сейчас разницу вам покажу. Вот такие вот колодки, блядь, стояли у нас.
Вот такие должны стоять. С другой стороны мы уже меняли. Вот. Ну там с ними еще более-менее, но такие же, короче. Все в трещинах. Вот. Поменяли более-менее новые там стоят. Сейчас я новые не буду ставить. Вот эти оставлю на запас. Сейчас поставим колесо и пойдем менять стойки стабилизатора с той стороны. Так и не ушел из отдела до дома. Ты не волновалась бы дома, мама, если бы мы не убивались по венам граммам, если бы не мотались по разным дамам. Если бы сыном был самым-самым. Если б я сыном был самым-самым, она что-то попросит, я такой дамам. Но я с детства был грубым хамом, и у нас все было шумом, гамом. Вечно молодой, вечно пьяный, прячу красные глаза под рейбаны. Нас не напугать толпой, ты боже мой, и тем более толпой ебанов. Из кармана ствол, я, видимо, был горячий зол. Я понимал, что уже проиграл, но я шел. Вот были времена, вот были времена. А ты бой со мной старин. Ну вот, короче, пацаны, едем вот по гаражным этим дорогам. Ничего, стойки не стучат, все нормально. Вот, едем вот по таким вот дорогам. Ну все, пацаны, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.